Свинка Пеппа. Я свинка Пеппа. Это мой маленький братик Джордж. Это мама свинья. А это папа свинья. Свинка Пеппа. Попугайчик Полли. Пеппа с семьей навещают бабушку с дедушкой. Бабушка! Дедушка! Баба! Деда! Привет, мои маленькие. Заходите. Вас ждет сюрприз. Что это? У нас новый питомец. Угадайте, кто это? Динозавр! Нет, это не динозавр. Заходите. Бабушка с дедушкой завели попугайчика. Пеппа, Джордж, это наш попугайчик. Его зовут Полли. Красотка Полли. Красотка Полли! Я умный попугай. Я умный попугай! Мама, почему Полли все повторяет за бабушкой? Она ведь попугайчик, смотри. Привет, Полли. Привет, Полли! Какой милый попугай. Какой милый попугай! Пойдемте пить чай. Идемте. Пеппа, Джордж, идемте есть шоколадный торт. Идем, бабушка. Пеппа и Джордж любят шоколадный торт, но сегодня они спешат вернуться к попугайчику Полли. Я все. Какие же вы шумные. Бабушка, можно мы пойдем поиграем с попугайчиком? Вы уверены, что вы больше не хотите? Ну, бегите. Джордж, скажи что-нибудь Полли. Джордж немного стесняется. Привет. Привет! Пеппе и Джорджу очень нравится играть с попугайчиком Я Полли. свинка Пеппа. Я свинка Пеппа! Джордж, скажи что-нибудь. Пеппа и Джордж притворились попугайчиками. Я попугайчик Полли. Пеппа придумывает, что бы еще сказать попугайчику Полли. Я шумный попугайчик. Я шумный попугайчик! Пеппа, Джордж, вы играете с попугайчиком Полли? Да, бабушка. Полли такой милый попугайчик. Да, бабушка. Я умный попугайчик. Я шумный попугайчик! Я шумный попугайчик! Ой, боже мой. Свинка Пеппа. Авторы сценария и режиссеры Невил Эстли и Марк Бейкер. Свинка Пеппа. Композитор Джулиан Нот. Продюсер Фил Дэвис.